встречи. Какая встреча, нежен поцелуй, и что еще могу сказать вам? На сердце трепет, ты меня чаруй, и, может, я любовь свою отдам. В твоих глазах огонь и страсть едины, лишь ты меня увидел, жаждешь пить. Ресниц не поднимала и казалась льдиной, но не смогла порыв любовный скрыть. Теперь живу, лишь мысль о тебе, твоей я стала чаровницей, и что ж теперь? Обмолвись обо мне, воспой ты песню о девице, скажи лишь, как на сердце у тебя. Безмолвием ли можешь ты ответить, а может и в неведении, любя, душа раскроет нам свои секреты.